Всем привет! Вы забрели на канал Crazy Workshop. Если вы первый раз здесь, то значит этот канал посвящен самодельным приспособлениям, различным столярным, слесарным изделиям и другим поделкам. Значит, в этом видео я буду изготавливать приспособление на базе кондуктора под косой шуруп стационарного исполнения. Для этого необходим брусок шириной около 75 мм, длиной 80 мм и толщиной 40 мм. Предварительно разметив точки под отверстие, я просверлил отверстие с помощью сверлильной стойки, который более-менее дает угол там 90 градусов, в трех местах сверлом на 10 мм. Эти отверстия необходимы для того, чтобы в дальнейшем разместить, запрессовать туда трубки диаметром 10 мм. Внутренний диаметр трубок составляет 8 мм. После того, как отверстия были подготовлены, необходимо отрезать под углом 15 градусов ненужные части, так как показано на видео. Я это сделал на ленточной пиле, но это можно сделать и обычной ножовкой, у кого какие приспособления есть. Распилив таким образом, мы получаем необходимый угол, под которым засверливается вот соединение на косой шуруп, то есть отверстие под соединение на косой шуруп. Я в видео специально не показал, как я вышлифовал, убирал неровности. Этот процесс нудный, и я думаю, он мало кому интересен будет. На выходе мы должны получить вот такой вот брусочек с такими вот отверстиями. На данном фрагменте я показываю, значит, каким образом я отпиливал трубки. Трубки, значит, длиной необходимо подготовить заготовки по 80 мм, 3 штуки. Труба такая продается в магазине Leroy Merlin. Она стоит 270, если не ошибаюсь, рублей. Она стальная, то есть это не алюминий, и сталь вроде неплохого качества, поскольку предыдущими кондуктором в предыдущих кондукторах я также ее использовал. Износ очень низкий. Забив трубки в отверстие, необходимо выпирающие части отрезать заподлицо. Я это делал угловой шлифовальной машиной. Отрезным диском аккуратненько здесь, чтобы не повредить поверхность самого кондуктора, отрезаю. Потом все это также зашлифовываю. Ну, все шлифование я осуществлял на тарельчато-шлифовальном станке. Видео по изготовлению которого у меня тоже есть на канале, можете посмотреть. Все трубки были залиты эпоксидной смолой, то есть в качестве клея использовал эпоксидку. В следующем фрагменте я приступаю к изготовлению станины для данного кондуктора. Для того, чтобы менять глубину
и высоту засверливания необходимо пропилить, изготовить, точнее, два паза. Я это делал с помощью фрезерного стола. Можно просто засверлить отверстие и лобзиком пройти, то есть не принципиально. Конструкция несложная, здесь следует обратить внимание только на точность углов. Я все посадил на клей и стянул саморезами. На указанном фрагменте показано, каким образом регулируется значит, толщина, то есть высота засверливания в зависимости от толщины материала. Здесь я подробно показываю, как я изготавливаю два винта, при помощи которых фиксируется положение кондуктора. Далее процесс без комментариев, поскольку и так все понятно.
На данном фрагменте я покажу, как устройство работает. Прежде чем начать засверловку, необходимо выставить необходимую высоту. Как уже ранее было сказано, с помощью барашка зафиксируем. В зависимости от толщины материала и, соответственно, высота выставляется. Там уже кому как удобно. С помощью задней шпильки деталь фиксируется, после чего происходит засверливание. Я на двух примерах здесь демонстрирую принцип работы. Это первый, значит, на дощечке толщиной 20 мм. И второй это уже на бруске толщиной 40 мм. Закреплял обычными саморезами, которые попались под рукой. В первом случае это оцинкованный саморез, во втором случае это саморез по гипсокартону. Ну, можно любые. Вот такое нехитрое приспособление у меня получилось. Конечно, можно купить такое приспособление. Компания Craig продает его совсем недорого, там 7,5 тысяч, что ли, рублей. А если комплект побогаче, 12 тысяч. Значит, к вопросу о том, что кому принадлежит идея. Идея не принадлежит блогерам, которые дублируют это устройство. Идея принадлежит компании, которая это производит. Поэтому, уважаемые зрители, если у кого будет желание мне покидать ссылки на похожие изобретения, похожую реализацию Крэга, не тратьте свое время, я их все видел. В моей реализации ничего нового нет. Я просто его сделал, изготовил на свой лад, как мне показалось, что оно будет удобнее. Если вам видео понравилось, поставьте лайк, подписывайтесь на канал. Впереди еще много интересного.